что красный флаг и левый это не тождественные вещи. У нас КПРФ выходит с красными флагами больше, чем другие левые, однако они поддерживают националистов, особенно в регионах. И точно так же, если человек размахивает флагом, это не значит, что у него есть внятная программа и объяснение, что трудящимся нужно. А у многих трудящихся на Украине есть э, глубокие иллюзии по поводу того, что коммунистические, значит, российские, что Путин коммунист и так далее. Поэтому здесь задача левых не в том, чтобы красным флагом помахать, а в том, чтобы внятно объяснить трудящимся, что происходит, и предложить внятную программу. Это значит э, выходить на майдан, но не для того, чтобы показать, я из такой организации, там я с, э, с красным флагом, уж извините, что я повторяюсь, а чтобы прийти и объяснить им, что ни российский капиталист, ни европейский капиталист не даст российскому, не даст украинскому трудящемуся то, что ему нужно, что кризис невозможно разрешить без того, чтобы национализировать производство и доходы, пустить в бюджет на наполнение социальной сферы. А эти вопросы, они все не сняты. Можно также поднимать национальные вопросы, разъяснять. И я возражу совершенно, что нужно учитывать сознание рабочих. Да, нужно учитывать сознание рабочих, но не в том смысле, что просто отказываться от содержательных лозунгов и выносить то, что люди уже вышли, это классическая позиция. Нет, нужно наоборот разъяснять, двигать им, анализировать, что в первую очередь их беспокоит. И превращать эти требования в переходные требования, объяснять, как их насущные требования, что им жрать нечего, должны в конечном итоге привести к требованию смены власти. Вообще социалисты левые должны дорожку построить от того, что у меня сегодня нет зарплаты до того, что при капитализме этот вопрос не может быть решен окончательно. А вопросы эти стоят. Я сейчас быстренько закончу. А вопросы эти на самом деле не сняты, и новая власть оказывается перед теми же проблемами, что они хотят получить кредит МВФ, и это возможно только на условиях урезания бюджета. А это значит, что ждет новая волна подъемов протестов, как в России у нас, например, сейчас значительный прирост именно в сфере профсоюзов бюджетного сектора. Россия снимет свои льготы на газ, вырастут цены на 50%. Все эти вопросы не сняты. А это значит, что сейчас перед выборами, когда у людей поднимется интерес нужно не столько кандидата предлагать, потому что он просто левый, а нужно, э, в первую очередь, кандидат, не кандидат, не имеет значения, если нет организованного рабочего класса. Если у рабочего класса нет структур, нет давления, то один человек где-то там э, не сработает. Просто галочку поставить, это не сработает. А это значит, что в первую очередь, то, о чем левый должны говорить и сейчас, и на Майдане, и там, где есть люди, на 1 мая, где угодно, они должны говорить о программе, о том, как урезание бюджета, может быть решено только за счет национализации. Как, к слову, прогрессивный налог не сработает, потому что буржуазия остается буржуазией. Ну дайте буржуазии прогрессивный налог, она просто цены вырастет и будет компенсировать себе все свои убытки. Что речь идет именно о том, чтобы экономика работала не на чьи-то прибыли, не на экономические вот эти резоны отдельных лиц, а чтобы экономика работала именно из соображений того, что нужно трудящимся. А это невозможно без национализации. Вот. Спасибо. А, и последнее а, слово Сергей Андреевич.